Добрый день. Может, кому-то поможет такая ситуация в печке, которая регулирует заслонку. Вот. Начала стучать. Кому-то как дятел. Вот эта штука, называется, я не знаю, как он, регулятор заслонки. Вот. Может, кому поможет. Причина в том, что сломался один усик, и крышка плотно не закрывается. Вот. Когда решил на быструю руку сделать, склеил здесь маленько и стянул сейчас изолентой. Вот видите, тут одна есть уже зацепка. Вот она. Их там 3 или 4 штуки. Одна сломана. Вот в этом месте в углу. Из-за этого начинает такой треск там. Многие думают, что там микросхемы туда-сюда внутри. Вот. Я определил методом тыка, что все происходит из-за этого, что неплотно поджимает крышка. И получается, там шестерни, они прощелкивают. Может, кому поможет это видео. Вот. Так что всем спасибо.